Добрый день. Хочу вам показать ремонтантный сорт малины польской селекции. Называется Полка. Вот она какая красавица. Подойди ближе. Посажена 8 марта этого года. Сейчас ее высота где-то 1,50 м. Покажи по пояс. Уже собирали около 5 раз. Сегодня сегодня какой у нас? 2 сентября. Вот она ягодка. Давай покажем еще. Идем сюда. Очень как вот она красавица какая. Вот она. Вот. Это все с одной корневой системы. Сейчас давай покажем, какой у нее отрыв. А зачем ты держишь так? Сейчас покажем, какой отрыв. Нормально видно? Вот сухой отрыв был у нее. Она транспортабельна, не течет, не мокреет. То есть вот. Можно везти куда угодно. Хоть в Москву, хоть в Питер. Опа. Очень вкусная. Еще раз отходим. Показываем. Ягодка 6 грамм. Вот она красавица. Вот кусты какие выгнали. Вот капельное орошение наше. Покажу. При помощи капельного орошения и подкормках за полгода можно добиться вот этого результата. Вот посмотри, она еще цветет. Цветочки. Вот сколько ягодок будет в преддверии. Можно здесь обратить внимание, с листочка еще гонит новое цветообразование. Пойдем сюда. Вот она, красавица, прячется под листочком, чтобы не получить ожог. Так. Пошли. Смотрим сюда. Опа. Так. Ладно. Вот она под листочком прячется. Так, пошли. Идем сюда. Вот ягодки показываю, какие красивенькие. Так. Пошли. Вот маленький кустик 1,30 м. А сколько ягодок красивых. Вот они все. Вот они все красивые ягодки. Ну, просто усыпана ягодами. Давай вот эти. А ты не снимаешь? Ага. Вот сколько ягодок. Еще оторвем, покажем, какой у нее классный отрыв. Она не течет, не мокреет. Вот. Скажи. Что?